Ayak maşvoy. Maşallah diyelim maşallah masa. Tagan wayna tay dual iyun şezer tay qol şudu. Toysan sah priminovat Европе рхен центральноевропейский хен церлавайн тасах приминovat жахаралар хен церлавайн. Tagan waya Сабай твой притол стримю на платформе открытого диалога информационно-аналитического центра Президиума правительства Чеченской Республики Ичкерия. Там ли стриманце конец войны Иран без урана. Цитилан издек придек бьютервай стрим у нас будет и на чеченском языке, и кто будет задавать вопросы на русском языке, мы будем отвечать, и Аят будет отвечать и на русском языке тоже. Всем тем, кто находится во временно оккупированной Чеченской Республике Ичкерия, либо в фашистской России, пожалуйста, не пишите комментарии и не распространяйте ссылку. Смотреть безопасно. Пожалуйста, смотрите. И все, кто не в России или не в Ичкерии, присоединяйтесь, задавайте вопросы, принимайте участие. А я передаю тебе слово, Ригдошным. Ассаламу алейкум, добрый день, дорогие друзья. Сегодня очередная у нас передача. Мы говорим о той ситуации, которая есть в Иране, на Ближнем Востоке. Мы поговорим по всем тем другим вопросам, которые у нас могут возникнуть, потому что все взаимосвязано. Что же происходит теперь в Иране, в Израиле? Они друг друга бьют, в общем, убивают друг друга. Такая ситуация напряженная. Подключились все, и Трамп, и Путин, и Нетаньяху, и Аятоллы, и другие. Что же они хотят, к чему хотят прийти? Ясно одно, что все идет борьба за ресурсы, борьба за идеи. И вот это все вокруг смешалось, и они здесь пытаются так или иначе вот это противостояние, которое есть в мире, оно настолько напряженное. И вдруг сегодня мы узнаем, что якобы, было Ирану предложено остановить свои боевые действия, атаки сегодня, и также Израиль следом. Ну, как будто бы они договорились, вроде бы договорились, но все равно и после этого все равно идут вот эти атаки, все равно бьются какие-то там объекты. И что будет дальше, мы не знаем. В принципе, понятно одно, что ни та, ни другая сторона умирать не хотят. Организаторы этой бойни умирать не хотят. Умирать должны простые люди. Эти люди выходят, что в Иране, что в Израиле, в других странах, выходят и требуют, чтобы остановили войну, чтобы сделали так, чтобы не было вот этого напряжения. Для чего это напряжение? Обычно это напряжение и вот этот накал страстей возникает тогда, когда в той или другой стране сам народ готов избавиться от этого правителя или правительства. И вот они придумывают какие-нибудь там спектакли, которые, мол, вот эти вот люди или вот эта страна виноваты, и вот на нее начинают всякие придумывать информационные наветы, кричат, что они во всем виноваты, цунбяхтебу, туда-сюда. В общем, и гумдуюча, аски мата, ночи мата даляга, ночи мата, только дюсюду. И пал хаузин цигага и гох лахтушты. Гохун худир даруэда, вейн хутуна хухирду. Ой мосу ищай гохун балбош мабуш. Израиль большай балбош мабуш, Украина, еш надырик дунята ховар почалха. Ще гохун балбош шай гохун худица сагаттешку. Вейн хутуна хиддар худу, вейн милахч ауар дутсу ауар элча. وين خلدو إسندل هما أق حالي وتشقي أتنا ملاخ دو وين بيدع حدوث هدوث ليلوش مش يقوتشر ده هم ألسنا سجت دو وين دقع
Мела Адича Гушду Ивашо Борщ и Тослош Борщ еще значит Иран Хаюсервей. А звук с проблемой был, пишут. Звуком проблема была. Да? Да. Мухайс, Асланбек, слышно, и меня тоже накладывается звук? Или аят дючтек хасишь? Асланбек. Постоянно, да, шум его волчур, ахеш аят. У меня здесь этот кондиционер работает. Может, я выключу сейчас, подожди секунду. Шум, кроме шума ничего другого нету? Не, это я слышу шум такой, шум есть какой-то, накладывается звук друг на друга. Ну, накладывается другое. И у всех, у всех накладывается. Хорошо, я тогда сейчас здесь накладывается, надо что-то делать другое. А что делать? Как быть? Вот вопрос в чем, да? Что будем делать? Может быть, сейчас давай выключимся, а потом... Так, Эйнс Мухес. Так, вообще не было. Ну, сейчас, Асланбек, скажи, как? Да, вам слышно, Курдаги лайв, вам слышно, но вот не слышно тем, кто YouTube смотрит, им не слышно. Давайте я сейчас что сделал? Я выключу этот кондиционер, секунду. Йо, милайн. Этот кондиционер, секунду. Йо, милайн. Йо, да. Я же борщ и тослош. Борщ и... Вроде нормально. Все отлично. Видимо, этот мой кондиционер всем помешал. Так получается, да? Угу. Сейчас нормально? Нет, да, сейчас лучше. Лучше, и накладки нету тоже, да? Ну, вроде бы нет. Но я продолжу тогда, да. Давай. Телеграм-канал Чох, Хешнавай, Ладош, Курбамбуя, Хозер, Ладош, Нахуй. Да. Охулхана, Охарлил, Латуш, Докунду, Бич Дигат, что Дюне, Тасбалат, Шборш, так, Вайн Махара, Америка, Израиль, Тивютон. Ситуацию интересную. Иран и Россия дружественный почал, что аши наустиш. Америка, Иран делят. Иран, Израиль следующий, который по конце. То есть, получается, сами они бьются, а их друзья бьются между собой. Они заявили, мол, что то почал хилищац, надо уничтожить, мол, Израиль. И Амердешбо, Иране барша, а Израиле барша, цунгёна барша, да слушай, сега. Постоянно сега и до лятш ишдара, дин цюк, хумдо дин до цюк, адахнар, дин с халдуина мезер, васейт изер шо халхил хумш дючпуш. Цунаха кастам мохур буцунах, кастам Все, бех мовила, вхарива язда. Основном бех, сун дикхез, двойной звук, сун сахезон. Может, у тебя проблемы? Хажа? Хадите аят. Я вроде нормально слышу. Бех мобил. Ну, это хезаха. وين دوسلو الحول تهن حقوشتر وين تهن مسارنا سيالخن سو حالخ دينوش كنا بوخت بير بوال إذا أوليوشلر خوي مصو حقوش إنسا تار شطورجي وقات شطورجي وقار يعنا كتاري تيكتشوتو عن سير أمريكانسكي بازويت سيجا إبال دين تار إنساش مصو لط بوخش بوال أقا سناها قيان داكم هم تصغلشا İran атомный бомб яц йош бацер и дага бацер шаш Израиль социально
برت إباحت بينش بوش عوارسو عتان إبوها تناها وين تناها ظلم خردات مسارنا ونبيل دوزة هما سنة أردا ديرزين داخل رسيت دولهم دوي سنة ملا ريزوت ششت چاپرشيت شو президент Трамп элер ож элер ريزوت ساتسومش دويش بو نو ريزوت سن إذا دويتسا قان قدر دويتسو أقمسيت بطارسو لاتشتر وين гушлу İşte halduta halçlar da çak diç çoğulko na İsrail'de üç Европейский Союз yo ozarya paçalkış İsrail'de üç bu işte hun üç İsrail elçi İran в основном за китайцы, российцы бортавил главный вопрос идут сэр шоладары так Израилю дештол и царь Хамаси цугол чуятчыл и бомбыш и ракеты всегда бэш был. Нах будет царна резбо, чог решение принимать, еш издюсыш, дух эдам дин царь, береш дин зудри бэ эн бэхт бот, сыты ятч. И том бэш ляча цан чу ятч буш эр, дич жаду. Та иза хыл мегиш ду из моха далях, ох Америку, Европу кардештер, хунду еш мич бахач бо, مخ العديرزو دوقر الحلقة ويقمل ديشينا ويلق هما روسيا سيجاح روسيا Советский Союз يوقف بتشالشو سار قيلوني هو يصير إسرائيل شلحتهم دنيانتهم دبلش Великая Отечественная война олорца غاسقش и дабелш это سار قيلوني أزا تيك إسرائيل بتشال خرجة سار إسرائيل قيلون خلشة وش بتشال خرجة ألا اتسومتها سيرساتسم اشتق صباحوش هنزسها سانيق دولاتوش اتسان اغورца дезош شين اغورة سير برتقلبوش هو نادرز دي ايش بو قيش باتشالش كيجي باتشالش جونا باتشال سان نادرزو مدارسيس işin diye bir bel arbo باتشالش İsrail düç bu dühül bu that's İsrail'in dühüle ara Saudis Arabi Kıbrıs İran iş bu oşan derece gurt borsun vaş doğduğu alaçtır. Ve çoğunluğa qiyete iqibaş xalhum dümeçvatsa am ser şu doluşdur ser dagahdır işmiş qaçqaç bu tar ol satsmoğlardı elçi ve sonra eller hudur het Цар и том сацины шанёк метик ниша езер и ёкы почалш. Цар сигат он бербоч, а вот царна условия им положение. Отту езер царь. Царь и вот цеш, это санет утуш та хвохонт, утуш иштляч халду цигадыр. И за царь и том сацат бина шанёк ол сан аур дезурдо шаш цига атомный бомбш цал царь и еш цал эла. Масара дүйч мады цер международный МАГАТЭ олш атомный бомб яцэл еш яцэл лишь цара яцэл это один дозе хла яц еш бацэл пентиш ол сигет он дасечил танц Украине долгундуй ос Украина цар расхшюхт иет сига цар атсатюнч авар сига бомбш иет и шелх богач буш унза киви читин цар хеш галш читин цар شبع صورة كي تشقية شو مصر شيء دخنا أخبارين صار تجوا تيك إتقام بيش لاك شخ أي لعدويز تيك دق أي دقن إزدوئل هم إشلاح شلشة أنت أقارع سنة أوكرانيا دولهم دوي سنة درس ده سنة تطولهم باقي يأتخل بويا على إشتوندو أقن ملوورا أوكرانيسكي بريزيدنت خلفيان أو Польши شينسات يقمتك ليلوش مبوش لا يوش أوش سيجا век ичим цуна покушение холцар и покушение яш поляк карвин цар гучдакнас их лош антахан хам биан цека сига даша волч с площади сан здание кеждан чует сига цун покушение рачхла то есть Зеленский умеч масума лилош да Цига işte nach be iş kadar deş ikört beş bu na bu iş be beş sana o derzo geçiyor bu uşa
цар гулил диряч, вен дагмадо, вен президент шбаир цар халхар жахар дудаев султаа ويش بايش مصو إيش باي أنسر دبي غير غاسقش ليلوش ومدار إذا هيت إليلوغاش أوكرين إليلوغاش موش أول سو نوكي أكون دنيا داشتال حال مهدلش وين سناغا خيربر وين سنا خيردر سنا أول إيشة وين بوخت يا وين حدواتش ودنيا تقولن شو بتشا قيد سوتع ساتسم بشو هذا هدية شوندور تأور كيش أورا كيش وين وأربع ليش بول ساعات بول شاش عادل دقيدو ليش بول ناخا عادل دوش خص عادل قول غاتش برشا موسم وين بوخت إرداع بولا شاش ساعة وصومن تاع وين خلق خاتن خلق بقيو شوم ليلوات برشارجا دوي مليل دي همش تليل دو شوي دولش هم تاع وين باتش على قيلن دول عادل وين باتش على وين خلق قيلن دول عادل صوت تاعها يتوم دبي ان شاء الله تاعها اردح اربل قزوي عادي بالنخ سار حداش دول هم سانت ديلندو из президиум правительства Чеченской Республики из хылыры бахан мухда соголкан бух боршту мосы аур бух боршту решение парламента президента yolşdu из ешдац вен ешдац юмшдишле шаршбу дахера идис üçüma dagmela dagen dolar aslan khamsaya tut ahtoit as amella khat qida chunda doit şu khatışla khatış khilish медадиш докор aslan Баркалай дерес куза хатшду ру никел чухет. США не хочет участвовать в войне с Ираном напрямую. Не зря США вооружают саудитов против Ирана и Йемена. А Йемен давно воюет с Саудовской Аравией. Что вы скажете, Аят? Ну, я скажу то же самое, все. Ничего здесь добавить невозможно. Мелот хачор. Ру, да, примерно то же самое я могу сказать, но и в то же время это до поры до времени США не хотят. Но они входят, помните, они в Ирак ходили, другие там страны, свои войска. То есть наземную операцию они не хотят делать, а воздушным образом они могут самолеты, ракеты посылать, они это делают. Они это сделали сейчас и в Иране. Вы знаете, вот эти бомбы закинули. Что они там сделали, до сих пор неизвестно, правда. Но здесь могут быть разные ходы. А так, это он верно сказал. Это true. А вот из этого вопрос вытекает. Недавно Израиль и Саудия заключили так называемое Аврамическое соглашение. И может ли так случиться, что и Саудовская Аравия, и Израиль вместе могут вступить в войну с Ираном? Но, в принципе, если считать их позицию, они и так вместе. Они и так, они против Ирана, и Саудия против Ирана, мы знаем, Израиль. Ну и там и другие, там называть сейчас их. И не поймешь, кто их за, кто против. Но, по крайней мере, они разделились на части, и все это связано не с аврамическими религиями, не с тем, а с интересами, которые у них есть. Экономические, политические. И за этими их действиями все проглядываются те, которые, значит, стоят за их спинами и хотят в целом решить проблему в пользу себя, мировую. То есть я имею в виду большие страны. Это мы видим, да. После нанесения 22 июня по 3 ядерным объектам в Иране американскими бомбардировщиками мощных ударов, министр иностранных дел Ирана срочно вылетел в Москву. Там о чем-то поговорил с Путиным, и так мы и не узнали, о чем поговорил, там какая помощь будет, что будет, как, насколько Россия готова оказывать помощь. Но после этого Иран запустил фиктивно, можно сказать, ну так,
формально ракеты по Катару, по военной базе, по Израилю ударил, запустил ракеты по американской базе в Катаре, которые никуда не попали, все были сбиты. Как сказал Дональд Трамп, Иран предупредил, что он запускает эти ракеты. В связи с этим вопрос, Аят, как вы считаете, может ли так быть, что Путин просто отфутболил Иран и сказал, ничем не будем помогать, и вот из-за этого Иран включает заднюю, так сказать? Ну, здесь дело в том, что между Израилем и Америкой и другими некоторыми странами Запада есть, хотя они не члены НАТО, но есть у них прямой договор, так? Что в случае какой-то опасности они будут помогать. То есть у них есть прямой договор, а вот между Ираном и Россией такого договора нет. У них есть только договор, который они заключили о экономическом содействии. То есть они могут там давать им какие-то там продукции или какие-нибудь там шахеды или что-то, а чтобы участвовать вот, взаимо в случае, если война будет, они в этом, мол, участие не будут принимать. Так они договорились, и Путин об этом говорил. Хотя в отличие от вот Северной Кореи, Россия заключила договор о взаимной там поддержке в случае войны, имеется в виду, так? Поэтому вот Путин там как бы, значит, выступил и сказал, что он осуждает это и все такое, почему ударили по Ирану. Хотя в то же время он-то мог, чья бы корова мычала, твоя молчала. Сам-то он чем занимается? Ты этим еще хуже занимаешься. Они там ударили по военным там объектам или по объектам производства или создания атомных бомб, что они говорят. А это тоже людей убивает каждый день и ночь. И он такие вещи заявляет. Он даже хотел там быть посредником, и Трамп ему сказал, как будто бы ты там со своими делами разберись. То есть у них какие-то вот отношения стали более как бы прохладными. Но не знаю, как это сейчас может развернуться. Там еще в России, в Соединенных Штатах Америки тоже сейчас какая-то волна идет против Трампа, там тоже внутренние дела. Там посмотрим, что будет. Но в любом случае, что бы то ни было, нельзя позволять этим руководителям или этим президентам, чтобы они вот так, как говорится, впрягали народ или население свое. И главным образом это для того, чтобы обвинить кого-то другого, а не себя, как всегда. Кто-то там другой виноват, кто-то там, то чеченцы виноват, то грузины, то другие украинцы. Мы знаем, что они делают, творят. Поэтому мы должны на это обращать внимание, и это ясно. Не народы воюют, народ против другого народа никогда не воевал, не воюет. Это только лидеры или только власть организовывают вот эти войны. Это им нужно, чтобы себя выставить как защитников этого народа, и как будто бы они пытаются для народов или населения сделать еще все необходимое. То есть они хотят сохранить. И вот Нетаньяху тоже оказался в такой ситуации, когда вот он, если бы сейчас вот так все дело не развернулось, да еще пока неизвестно, что будет, он может еще ими, значит, отстранен от власти, там очень такое напряженное, ну, положение сейчас. В самом Израиле, я имею в виду, так? Ну, то же самое во всех этих странах. То же самое и в Иране также там напряжение против этого от айлы, этой системы власти. Это же и в этой Российской Федерации, если можно ее назвать Российской Федерацией. Такой же и сейчас и в Америке, он даже хочет там вот эти вот себе преференции, себе эти заслуги приписать, что вот он, мол, это то-то делает. Вот это такая ситуация, собственно говоря. Мы что мы видим сейчас. Знаете почему? Велядё? Да-да. Да, знаете, почему мне вот кажется, что Россия сдала Китай, говорю, Иран, потому что вот
вроде бы такие союзники были, так вместе они все эти террористические группировки, Хамас, Хизбалла, всех терроризировали на Ближнем Востоке, Центральной Азии, везде, где только они не терроризировали людей. И сейчас появляется видеозапись как раз перед тем, как уже Соединенные Штаты нанесли этот удар до 22-го, уже начала появляться видеозапись, где Жириновский говорит, что это не война Израиля, на 20% только Израиля, 80% это американцы хотят против России и Китая, что якобы они нанесут удар, Россия, Китай заступятся, и после этого американцы нанесут удар и по России, короче, разгромят и Россию, и Китай, и так далее. И закрадывается такое подозрение, что они уже заранее, у них много заготовок из искусственного интеллекта, сделанные вот по Жириновского, они из него хотят пророка сделать. Они сами об этом, кстати говоря, говорили, что при помощи искусственного интеллекта они будут использовать вот этого Жириновского. И такая отмазка, такая, оправдание такое. Мы не заступаемся, потому что, видите, Жириновский вот 10 лет, 20 лет назад говорил, ведь, что специально нанесут, чтобы нас втянуть. И вот тех, кто сдает русский, так называемый, как они называют, русский Тегеран, чтобы они не сильно возмущались против Путина. Поэтому вам не кажется, что Путин сдал в обмен на то, чтобы Америка особо не лезла в Украину, сдал и Иран, и Сирию в обмен на это, и плюс, наверное, за свою вот эту шкуру, как вы считаете? Ну, это один из вариантов, конечно, так он есть. Вот в Сирию он сдал, собственно, Карабах он, как говорится, тоже сдал. Да, да, кстати. Там, кстати, потом и другие места, конечно, они в первую очередь будут спасать свои шкуры. Но здесь ситуация так сложилась, что вот он, оказывается, они не подписали взаимный договор, они не подписали о взаимной там помощи в военных действиях. Они не стали таким. Просто помощь вот эти оборудованиями, самолетами, ракетами. Это они будут делать, вот они договорились. Но несмотря на это, произошло то, что произошло, и Россия не могла сюда как бы вторгнуться. Это было оправдание для самого Путина. И если бы он туда вторгся, то, конечно, это была бы такая большая война, скорее всего, так? Но они же они боятся столкнуться с Америкой. Это продемонстрировано. Но если бы это была, скажем, был бы не Иран, а какая-нибудь другая там страна типа Сирии, помните? Сирия там была, Россия вмешалась, так? Или в Мгм. другом месте вмешалась. И Америка там была. Ну, там они какие-то там документы проводили, мы там взаимная помощь и все такое у нас есть, и мы, мол, здесь хозяева, мол, вот это Россия делала. А Иран это страна мощная, собственно говоря, хотя там вот управляют эти религиозные аятоллы, это все охраняет население большое, и там, как мы видим с вами, хорошая развита наука, техника, военная, они достаточно сильно подготовлены, как мы видим, как они посылают, какие ракеты у них были, мы видели, как они все это пытаются добиться. С моей точки зрения, они не откажутся от своей цели создать атомную бомбу. Вот мне так кажется. Мгм. Ну, наверное, все это об этом думают. И сейчас они возьмут под полный контроль все, что там производится в Иране в отношении создания атомной бомбы, это один вопрос. Другой вопрос, что они по ходу этого могут получить эти бомбы, скажем, с этих стран, вот, скажем, с этой России или Китая. И там шла речь о том, что, оказывается, перед вот этой атакой там 5 или сколько больших самолетов прибыло китайских, и они с этой базы как будто вывезли все, что оборудование и то, что у них там было, и этот Уран. уран или что-то такое вывезли в Китай, как будто бы. Ну, есть подозрение такое, вот говорят. Но это возможно, все это возможно.
невозможно все вот так вот, все знать, все увидеть. Все равно можно что-то как-то скрыть. И мы увидели, что в Иране достаточно сильно развито вот это все экономически и даже технически у них развитие хорошее очень, достаточно, так? Мы это видим. Поэтому этот очаг напряженности там, он должен быть как-то иначе. И поэтому они же хотят туда привести этот режим, его, значит, как бы э, убрать и вместо него привести бывшего там сына бывшего шаха. Мгм. Ну, это они эти разные разговоры. Эти разговоры все ведут, но все равно за этим что тоже стоит, какие-то люди стоят, какие-то интересы стоят. А там будет видно. Но, как мы видим, этот режим, он пока что только закрепился в Иране. Я так думаю. Он закрепился, потому что они все объединили вокруг этой власти. Они ненавидят Америку и Израиль, и, ну, и другие там соседние исламские республики, которые сунниты. Так. То есть вот это вот противостояние идет, и что это выльется, мы не знаем. Со временем, может быть, изменится мировой порядок, изменится, может быть, научно-технический прогресс, продвинется гораздо дальше, может быть. Что-то может, это не может стоять все время, никогда не стоит все на одном месте, все. Там мы посмотрим, что будет. Пока что вот то, что мы имеем, мы видим. Есть напряжение, есть вот эта ситуация, и это вот это столкновение, там как раз-таки вроде бы можно было говорить, что это против России как бы, но в то же время Россия воспользуется этими своими делами и била по всем, как говорится, городам Украины, как я говорил. Даже президента они хотели убить, имеется в виду этого Зеленского. Такая ситуация. Мгм. Благодарю. Ага. Вот сейчас я тут пока... Друзья, пишите вопросы, вы здесь комментируете, тут какие-то там общения происходят. Задавайте вопросы, чтобы наш стрим стал более интересным. Вот когда нанесли удары по американской базе в Катаре, которые никуда не долетели, никого не убили, никуда не попали. Все были сбиты, одна улетела куда-то в свободное падение. А, Катарские власти заявляют, что они готовы нанести ответный удар по Ирану за то, что вот там посмели нарушить их суверенитет и так далее. Как вы думаете, будет Катар отвечать? У него много сил, но не очень большое же государство. Нет, тогда они вряд ли что-то сделают, потому что там находится у них американская база. Мгм. И вот они их предупредили, как ты сказал заранее, что вот мы стреляем, и все оттуда ушли, база была пустая, они там пустили несколько ракет, символически как бы, значит, попали туда. Вот мы не знаем, что они же не показывают на самом деле. То есть дали возможность, вот ударили по Ирану, теперь Иран ударил по американской базе, как бы 1-1, вот такой вот. А что Катар, вот из-за этого вот он это не оставит, он покажет все такое. Это все, конечно, не то. Катар — это страна, которая позволила убить нашего бывшего экс-президента Яндарбиева, а потом передала ее, убийц передала Путину. Вот они кто. Вот они кто. И Мгм. это мы понимаем, что там происходит. То есть, а то, что они там ударят, говорят, конечно, я в это не верю. Это, ну, она богатая страна нефтью, газом, очень много, но очень маленькая территория. Им развернуться негде там, собственно говоря. Иран в этом отношении, конечно, гораздо сильнее и мощнее. Ну, Мгм. посмотрим. Это просто угрозы такие, знаете, списки, мне кажется так. Баркал, здесь пишут, что Катар подал, в ТикТок пишут, что Катар подал в суд в ООН на Иран за это. Ну, хорошо, пусть подают. Ну и что? А Да. что он делает? Он что делает?
Он там рассматривает то, что есть, потом и выражает, значит, что вот мы очень обеспокоенность у нас большая, ничто как бы, значит, не решается, мы призываем к тому-то, и провели. А это такой знак, вот они подали, поэтому они подали туда. Ну, подали, так подали. Это как было там то сотни, тысячи разных таких вот подач рассматривается, и он там ничего практически решать не может практически сейчас. Не спрашивая ни он, ни у кого, ничего не спрашивая, ни у Конгресс не спрашивая, Америка нанесла удар по Ирану. Об этом, этот вопрос-то Катар-то не поднимает. Значит, он говорит, ну, что он на стороне, скажем, Америки. Это ж Катар там Трамп подарил самолет, я так думаю, помнишь? Это Да-да-да, друзья около тоже, да, миллиарда долларов стоит. да-да. Ну, очень сильно Трамп, кстати, похвалил, катарские власти за то, что помогли отразить атаку, там все такое. Да-да, за то, что самолет подарили. Да-да. И кто-то в комментариях написал, там в "Фейсбуке" я читал, написал, что вот теперь еще катарцы еще самолет подарят за то, что вот отбили. Вот, Да. тут пишут вопрос: может, у Ирана есть атомная бомба, но Иран скрывает это в случае большой войны с США, ударить по союзникам США, а затем обвинить США в применении атомной бомбы. Как вы считаете? Но это все атомная бомба им нужна только для того, чтобы ее не Пугать. применять. Да. Вот атомная бомба есть у Северной Кореи, да? И вот против нее, боятся, значит, войной пойти даже. Почему? Потому что вдруг она эту атомную бомбу запустит куда-нибудь и уничтожит, атомная бомба же очень большой охват, и радиация, и всё такое. Вот, для этого они хотят, атомную бомбу иметь, вот эти страны. Вот эти большие все страны имеют атомные бомбы, заключили между собой договор о нераспространении, не производстве его, и никому якобы больше не дают, создать эту атомную бомбу, произвести ее. Но как бы то ни было, тогда давайте, если вы поставили это, решайте вопрос таким образом между собой, чтобы остальные вот, вопросы мировые решайте. Им это не удается решать. Они даже вот такие страны, вот как наша или другие, там Грузия, третьи, которые по численности населения и территории небольшие, они их просто сдают, и их права все нарушаются в принципе. Но будем надеяться, что мир и движется к тому, что все это вернется и будут соблюдаться все эти нормы, которые прописаны в современном международном праве. Хотя многие уже пишут, что уже современного права больше нет, все это исчезло. Сейчас надо что-то другое делать. Все это, которые говорят, это просто поговорить лишь бы. А как вы предлагаете сделать что-то другое, новое? Где это будет находя кто распустит вот это то, что есть? Кто? Они там сами голосуют за то, чтобы его распустить, это новый международный, там, скажем, современное международное право или ООН. И кто? Это просто разговоры. Другое дело, что нужно усилить, значит, ответственность любой страны, раз подписали вот эти, скажем, принципы, подписали какие-то уставы, которые строго следить, наказывать надо тех, кто во главе этих стран стоит. Не сами страны, не эти народы, а этих руководителей надо наказывать. А получается, что наказывают не сами народы этих стран, а руководители, не трогают. Наказывают их, а руководители не трогают. Ну, чтобы руководитель наказать, через народ они делают это все. Вот, международное право есть, чтобы его соблюдать и что идти по этому пути, нужно как-то вот эти все вопросы решать. С одной стороны, для кого-то есть это международное право, а для кого-то нет. А в целом в мире как будто есть международное право, так? И оно вот, когда вот ты читаешь, там смотришь,
в принципе, все там правильно, за исключением некоторых вопросов. Почему эти 5 стран мира, они решают все, и каждая страна вправе, наложить вето, чтобы любого решения, любого уровня, так, ну, например, международного, они могут блокировать. Любая страна. Из этих 5, я имею в виду, постоянно членов. Поэтому здесь, видимо, настанет вот такая ситуация, придет, что им придется все же прийти к тому, чтобы этот вопрос решить, чтобы более жестко относиться к тем или иным, скажем, проявлениям нарушения этих международных принципов. Но они между собой-то вот здесь увязаны, эти большие страны. Если там эти сделают что-то, вот, допустим, Россия, почему они ее не наказывают? Она убивает столько людей, она убила у нас людей более 250 тысяч человек, мирных людей поубивала. Она убила в Грузии людей, в Украине сейчас убивает. Почему ее не наказывают? Что делают эти люди? Вот вроде говорят там все, то все. Ну, давайте посмотрим, что будет здесь, что происходит. Почему не решаются эти вопросы? Вот этот, скажем, момент, который в международном праве и уставе ООН обозначен, но не решается. И это очень тяжело. Поэтому создание, ну, своего государства — это очень тяжелый, практически невозможный, момент, невозможный. Почему? Я еще раз напомню, вот недавно вот была там, небольшая заметка я сделал там, в котором вот все говорят: вот Путин сказал, что есть какой-то пункт, который говорит, что теперь любая, мол, территория любого государства может выйти, не спрашивая у центральной власти из состава этой, мол, страны. Он это имеет в виду, как там говорят, что выйти из, состава, Украины, которые вышли, не то что вышли, которые они оккупировали эти территории, а потом провели там совместный, как бы, обозначили какой-то референдум, потом говорят, это они сами вышли. Так он что здесь лапшу вешает людям на уши? Это же не и он наши, про нашу они говорят, что вот там все. А Чеченская республика вообще никогда не входила в Россию, как будто бы эти территории входили в, Украину, они должны, если хотят выйти, все равно Украину должны были спросить. Но там он шифруется, этот Путин. А нашу страну они оккупировали незаконно. Мы еще до создания этой Российской Федерации России создали свое государство, со всеми там и правилами, которые есть в мире. И поэтому мы должны придерживаться этой линии. И все те, которые против этого выступают, кто бы они ни были, они работают, как говорится, работают на Кремль. Хотят они того или не хотят. А их лидеры, которые впереди вот этих вот движений стоят, фактически большинство работает на Кремль, получается. Вот такая ситуация, понимаете, Руслан. Спасибо, Аят. Аят, тоже и такой забавный момент получился. Экс-президент Российской Федерации Дмитрий Медведев грозился постоянно, некоторые говорят, что он всегда пьяный, поэтому грозится, грозился, что Ирану кто-то передаст ядерное оружие, ядерную бомбу, намекая на то, что это может быть, ну, ось зла. У всей оси зла, в принципе, у Пакистана, Китая, Северной Кореи, у России эти ядерные бомбы есть. И после этого Трамп топнул ногой и после этого испугался Медведев и что-то переиграл. Как вы считаете, для чего Медведев это делал? Пугал или Ну, просто он наверное, дурак? страсти у него разыгрались, может быть, при каких-то, может быть, ситуации какой-то. И он там заявил такое, что могут передать. Он не сказал, что Россия передаст. Да, не сказал. Да, он сказал, что кто-то может передать, а Трамп говорит: вот ты какой, ну-ка давай сюда. А этот сразу испугался, говорит: Россия не будет передавать, ничего не сделает, мы хорошие, извини нас, мол, вот в таком духе. Да, Да-да-да. Но они такие, эти ага, российские президенты. Ногой, если да, чуть да, да. топнут, сразу же готовы. М, Да.
спрятаться в норку. Так, я смотрю, здесь в комментариях и там разных А, российских разных комментаторов слушал, и они очень рассчитывали, что Иран будет воевать до последнего иранца, что там будет сильная, мощная война, и как-то Иран выбивается из этого их графика. Э, Как вы считаете, России выгодно, да, чтобы война на Ближнем Востоке разгорелась новой силой? И может ли она применить какую-нибудь провокацию под видом, как будто от Ирана что-то, ну, какую-нибудь подлость, как обычно ну, ФСБ умеет? как мы видим, Иран – это достаточно самостоятельная страна, древняя страна, мы знаем. И они поэтому не захотели подписать с Россией обязанность, потому что они, по-моему, чувствовали, что Россия способна на что угодно пойти, наши Путина, и поэтому он с ним, видимо, не подписал, но помогать мы вам будем, вы нам там помогаете, и поэтому они не захотели. Потом, что они должны были до последнего иранцы воевать и все такое, так у них нету никакой войны, это просто они кидают друг другу ракеты и все. Так, а чтобы они пошли куда-то воевать, на Иран же никто не нападает. В смысле нападает вот ракетами, все. А где вот наземная операция, как вот в Украине? Нет уж такого. И если они пойдут, тогда Иран будет, как говорится, воевать, действительно будет воевать. И, ну, наземная операция, она для Соединенных Штатов Америки, они там считают опасно, не нужно наших солдат посылать туда умирать, так же они говорят. Мгм. Так что здесь ситуация такая, я так думаю. Ясно. Друзья, напоминаю вам, с нами на очередном нашем стриме, еженедельном стриме Аят Идигов, сопредседатель Президиума правительства Чеченской Республики Ичкерия. Пожалуйста, задавайте вопросы, в том числе, конечно же, касательно и Чеченской Республики Ичкерия, и Украины, и у вас есть уникальная возможность. Давайте активнее принимайте участие. У нас смотрят там до 1000 человек, смотрят 600, сейчас около 500 смотрят. И только мы видим вот эти, пишут несколько троллей, которые пытаются отвлечь нас от темы сегодняшнего стрима. А вы не активны. Присоединяйтесь. Так, Вот здесь, Аслан, вот если там нет, вот здесь вопрос мне один человек да, прислал. пожалуйста. Вопрос, так, какие меры необходимо предпринять для борьбы с иностранным влиянием на внутреннюю ситуацию в деоккупированной Ичкерии и предотвращение повторения событий межвоенного периода 96-99 годы. Ну, здесь вопрос такой, какие меры предпринять. Во-первых, мера первая – это мы должны понимать, что все это агрессия, это оккупация была нашей страны, и оккупирована наша страна незаконно. Мы должны в первую очередь придерживаться той линии, которая есть по той международному праву, как мы создали свое государство. По всем вот нормам мы и создали. И меры для того, чтобы иностранное влияние не было вот на нашу страну, и чтобы ее освободить, необходимо, чтобы вот эти деятели, которые агенты влияния из числа чеченцев, и не только чеченцев, конечно, и России, и других там людей, которые работают в пользу Кремля, чтобы мы объединились на Западе и по всему миру, чтобы наши люди объединились и единым фронтом выступили и говорили о том, что наша страна, которая оккупирована, что мы Мгм. придерживаемся той линии, которая есть в международном праве. Вот это первое. То есть мы должны продемонстрировать единство нашей позиции, и единство это должно проявляться обращением и проведением разных мероприятий по всему миру, скажем, в Мгм. Европе, Америке, где-то, чтобы мы могли единым фронтом, единую, как говорится, линию, не сочинять там какие-то люди там говорят, нужна какая-то дружба, отличие от той дружбы, это борт, они говорят. Отличие от того борт, который был принят, борт, это значит согласие, единство.
Это было принято нашим народом в 90-м году, когда на общенациональном съезде чеченского народа было принято Эдбард и декларация о том, что мы создали свое государство. Вот этот Эдбард мы должны соблюдать, и все те, которые должны по всему миру, где находятся, должны под эту линию как бы встраиваться и остальному миру демонстрировать, что мы единое государство, и никакие там расхождения, которые сейчас вот здесь на Западе нам подсовывают, и, вернее, остальному миру подсовывают, что это антиконституционно, что это противоречит международному праву, и что необходимо, что мы единое государство. Вот что нам необходимо в первую очередь. Мгм. А если мы будем вот здесь вот как бы создавать мы, я не говорю, мы не создаем, то есть наши люди, в большинстве наши люди, которые есть, чеченцы и граждане Чеченской Республики Ичкерия, которые находятся в зарубежье, Мгм. самое большинство из них не любят эти действия, которые здесь разные деятели, значит, организовывают, называя себя там правительствами, то они демократы, потом они, значит, религиозники, Исламисты. потом они снова переходят туда. Не поймешь, на какой основе они действуют. Потом они говорят, что мы против, потом мы за. И здесь вот придумывают разные дела, которым они говорят, что мы придем туда, создадим государство. А кто вам даст создать государство? Я же вот сейчас чуть говорил, что создать свое государство – это очень тяжелый процесс, очень, практически невозможный. А вот нам, как бы, нам, странам, которые, государства, которые были, скажем, в Советском Союзе было к 90-му году 35 государств, скажем. Но эти государства, то есть они как государства были не члены ООН в составе СССР. И вот Мгм. из этих государств, когда Советский Союз, который единым, как говорится, единым лицом выступал на международной арене, как единое государство, и ее законы были как бы главными, когда это государство исчезло, эти все государства в одностороннем порядке получили право создания своего государства. В одностороннем. А в одностороннем порядке международное право не дает никому создать свое государство, как это говорит Путин. Путин здесь нас вводит в заблуждение. В международном праве сказано, что все народы имеют право на свою государственность, но сказано, что право народного самоопределения – это есть не односторонний акт. То есть тебе разрешение должны дать этому народу или части территории создать свое государство, должны дать эти страны, в котором ты находишься. Вот в чем дело. А Путин здесь рассказывает нам, что потому что он говорит, что не надо было этим, скажем, территории, которые он захватил, и где якобы провел какие-то референдумы, что они имели создать право свое государство, потому что они приняли какие-то там референдумы под крышу у Путина. Так что он там пытается ввести в заблуждение, а создать это государство, это практически невозможно сейчас. Это Мгм. вот видите, сколько вот, когда наши говорят, наши, если можно сказать, наши, или не наши, разобраться надо. Когда они говорят, что мы придем туда, создадим Кавказский, значит, какую-то конфедерацию, или создадим Исламский Эмират, или еще да, это всегда, вы помните, что это речь идет о том, что они отрицают созданное в рамках международного права чеченским народу свое государство. Они против этого выступают, когда они это говорят. Вот что это означает. И все должны понимать. Поэтому, как говорится, исторический шанс был дан и нашему народу тоже, который воспользовался этим и создал свое государство. И наше оккупированное государство должно быть освобождено. И на эту линию, под этим направлением мы должны все работать. Все наши граждане, где бы ни находились. Иначе другие разговоры, которые здесь ведут разные деятели, это совершенно неприемлемая ситуация, потому что мы видим с вами, как это происходит в мире. Даже вот мы говорили, Испания, Каталония провела все
значит, необходимые мероприятия, референдум, все о том, что они выходят из Испании. Вот Испания не разрешила, все, никакого государства Каталонии не появилось. Так что это очень трудный процесс. И то, что нам дано свыше, так сказать, шанс, мы создали свое государство, и восстановив свое государство, мы сможем, обязательно сможем потом развиваться, свой язык, культуру, традиции, цивилизацию сохранить и жить в мире с остальными, скажем, народами, государствами мира. Это для нас важно. Аслан? Баркалая, как вы считаете, сейчас вот с этими событиями, когда происходит, тот шанс государства мы построили, но благодаря взрыву своих же собственных домов русскими властями, русскими спецслужбами, обвинив в этом нас, как они это умеют делать, обозвав нас там террористами, исламистами, каратистами, всем только, какими только возможно истами, напали и оккупировали нашу страну. И в данный момент она находится временно оккупирована. Как вы считаете, сейчас подвернется ли новый исторический шанс для деоккупации нашей страны? И не для этого ли готовятся вот эти разные всякие провокации вроде создания горских республик, каких-то конфедерации, вот этими всеми агентами и проводниками кремлевской линии? Будет ли у нас вот этот исторический момент для деоккупации? Вот смотри, вот когда, значит, вот Советский Союз рушился и Восточный блок, там освобождались эти государства, даже Югославия, да, там из нее выходили разные республики, и когда, только тогда, когда, значит, им удалось, вот и даже вот эти Балтийские республики, к примеру, возьмем, да, вот, более удобно, они, когда их оккупировали, остальной мир не признал. То есть они были признаны как государства, которые оккупированы Советским Союзом. И поэтому это у них было основание для того, чтобы эти государства могли восстановить свои, значит, государства, потому что они могли правопреемность, то есть, которая была только значит, и ООН, и везде помогал им. А если нет никакого у тебя признания в мире другими государствами, да, вот у нас вот Грузия признала, вот у нас Украина и другие государства, мы должны над этим работать. Работать и над этим трудиться. А если мы думаем, что еще раз нам шанс попадет, нам нужен шанс, над который, несмотря на если шанс, мы должны работать. И даже когда этот шанс появился в 91 году, да, в 91 году в Советском Союзе, наш народ что сделал? Наш народ, значит, в соответствии с принятыми решениями, значит, которые позволяли тогда делать, провели свой референдум, общенациональный съезд, приняли декларацию, так, а потом в соответствии с нормами международного права провели, значит, выборы власти и создали свое государство со всеми атрибутами. Там, флаг, гимн, правительство, территория. Все, что нужно было, мы сделали. Но и мы не могли выйти из Советского Союза. Даже вот мы были как государство, которое было в составе Советского Союза, когда Советский Союз был. И вот тогда шанс случился, потому что вот эти вот спорщики, Ельцин, и которого власти тогда у них была ситуация такая, что Горбачев вообще-то двигался в направлении, как говорится, гласность, перестройка и демократия, так? Вот он двигался в этом направлении, и во главе сидящие там в окружении его эти люди, вокруг которых у него были, это были, ну, такие старые коммунисты, они понимали, что их всех, как говорится, уберут. И они выступили против, скажем, Горбачева, и там вот случился вот этот ход. Но главная причина была не в этом развала Советского. Главная причина была в том, что в Советском Союзе не было свободы.
Свобода Да. личности, свобода народов. Значит, и это не могло дать возможность создавать там какие-то предприятия, какие-то продукты, которые, обладая там колоссальными природными запасами, они все это вот оттуда выкачивали, и власть на этом держалась. Этом была причина. Когда все цены на эти все нефть, газ и другое упало, вот тогда вот создалась такая ну, ситуация, когда в Советском Союзе вот это произошел вот этот коллапс. Они дальше не могли жить, потому что мы говорили, скажем, в магазинах даже за хлебом по очереди стояли, иногда даже чеки были, так? Вот так было. А раз это было так, сейчас говорят, что какой-то там шанс будет. Этот шанс может быть и быть сегодня, а может быть через 200, 300, 1000 лет, неизвестно. Поэтому надеяться на шанс, это надо использовать тот шанс, который нам был предоставлен. Мы сделали это, сделали. Кстати, к сожалению, другие республики, которые стали тоже союзными в Советском Союзе, им не удалось это сделать, они этого не сделали, и мы создали, как и другие бывшие первые 15 республик, мы тоже создали свое государство и вышли из него как независимое государство и приняли свою конституцию. К сожалению, другие республики этого не смогли сделать. Не смогли по той или иной причине. Сейчас это можно отдельно вопрос рассматривать его можно. Мгм. Вот такая ситуация. Баркалай, вот вопрос от Иркина. Когда СССР распался, где были лидеры тогда, или президенты Татарстана, Башкортостана, Якутии, стран Кавказа, кроме Ичкерии? Где они все были? Они не требовали, как другие страны, независимости или с ними не считались даже? Это кто вопрос задает? Ты задаешь? Эркин задает у нас тут. Эркин, да? Наш, да, подписчик. Дело в том, что по большому счету надо сказать, что эти президенты, когда, значит, был тогда Советский Союз, они были назначены советской властью. Мы же знаем это, да? И в новых условиях, когда, значит, были приняты апрельские 3 закона, в которых было сказано, что теперь все автономные республики получают статус союзных государств, так, в составе СССР. Эти все в этой новом статусе, с новым статусом, да, вот про который вы говорите, Якутия, Башкортостан, Татарстан, эти люди были люди коммунистического руководства создано. В этих странах, в этих республиках должны были быть проведены выборы новой власти в новых условиях с новым статусом в составе Советского Союза даже. Вот мы сделали эти выборы, чеченцы, мы провели выборы, избрали, будучи в Советском Союзе. Вот, но наша власть, она уже была народная власть, а те были все коммунисты. И эти коммунисты после развала Советского Союза, естественно, они сомкнулись с Ельциным, тоже этим коммунистом, и создали незаконным образом, не имея на то права, создали Российскую Федерацию России, начиная с 31 марта 1992 года. Вот где они были. А Шаймиев или Башкортостан, они там провели эти мероприятия, принимали эти решения и что-то делали, а потом их смогли уговорить. То есть они уговорились, их уговорили, они вышли на сторону, им дали какие-то там условия более благоприятные, что они могут где-то там что-то делать, даже за рубежом. То есть они не были такими, скажем, чтобы их народ выбирал. Это были лидеры, которые там оставались, про которых он спрашивает, Эркин. Это люди были те коммунистические лидеры, а не народные этих республик. Вот они и предали эти народы, которые бы могли вместе с нами, скажем, и с другими, сегодня у нас было бы больше республик, и тогда нам бы тоже было проще. Чеченцам я имею в виду. Вот где они были. Они были не лидеры, которых избрали народ. Это были коммунистические Да. деятели.
Вот Старая поэтому, номенклатура. да. Мгм. Ну, ясно. Если сейчас ситуация в России будет ухудшаться, как вы думаете, Патрушев, Путин, ФСБ снова начнут терроризировать, взрывать своих граждан, или же сейчас они как-то пытаются в другую игру играть? Как вы, по Ну, вашим они наблюдениям? могут делать что угодно. Помните, когда они потерпели поражение в 96 году, они Мгм. потерпели поражение от часть народа, вывели все свои войска, и там, значит, мы провели выборы на основе нашего государства в 97 году, избрали власть, и они заблокировали нашу республику со всех сторон, значит, и физически, и политически, и стали нам провокации создавать. И потом они начали взрывать сами свои дома в разных территориях, на разных территориях самой России, и все эти обвинения наклеивать, там, лепить на чеченский народ. Хотя Да, ни одного чеченца там они не нашли и не было. Вот рязанский сахар, который их выдал в какой-то степени, а нам и так было известно, что все это не то. Потому что те люди, которые вот там сидели, там, скажем, Норд-Осте или в другом месте, или в Беслане, которые они выставляли чеченцы, это были люди, которые они были захвачены и в плену сидели в основном. да-да. То есть мы видели, кто они такие, то есть такие вот хитрости они могут проводить. Это было сделано для того, чтобы к власти пришел Путин тогда, помните? И Мгм. после того, как пришел он к власти, он начал и дальше вот эти все творить. И сейчас он творит это, теперь открыто они творят и продолжают свою вот эту работу. А им это присуще, это Да. их, как говорится, природа, иначе они не могут. Вот такая Да. ситуация. С момента вообще, Советского Союза, да, и в принципе новой так называемой демократической России не было ни одного года, чтобы они кого-то не убивали, с кем-то не воевали. Постоянно они кого-то Конечно, убивают. конечно. Террористы, фашисты, самые настоящие. В России, вроде бы они говорят про какие-то там дружбу народов, все такое, но создаются какие-то русские общины здоровые такие, бычки такие ходят или поросята ходят, и там детей пугают, женщин пугают, там, одиноких там каких-нибудь мужчин пытаются запугать, избить и так далее. Почему эти люди, как вы считаете, не на войне, а в тылу начинают заниматься вот этими провокациями, вроде бы многонациональная Россия и так далее? Это делается для чего, как вы считаете? Ну, это, конечно, с подачи их спецслужб. А для чего? Для чего? Для того, чтобы завтра, чтобы найти каких-то виновников. Вот те вот, они вот это, таджики или другие узбеки, кто угодно, кто, мол, приезжает, они здесь у нас все там воруют, или они нам неприемлемы, пусть едут себе. То есть они создают вот межнациональное вот это противостояние. Вот им это нужно. То есть они хотят направление удара за ту ситуацию, которая складывается в России, стрелки перевести на других людей, на других. По национальному признаку, по религиозному, по любому признаку они хотят это сделать в России. В России столько разных народов, и они не любят они считают этих людей, людей первого сорта. Русских они считают людей, то есть второго сорта, а русских первого сорта. И поэтому русским таким этим качкам, которые ходят и вот эту провокацию создают, они, с позволения, конечно, где это власти делают. Вы покажите, Конечно. где было так, чтобы они это сделали, и чтобы их там за это наказали или посадили, или там был какой-то общественный там, открытый суд на весь, как говорится, мирской суд, чтобы все видели. Этого практически нет. Нету, потому что там вот такая ситуация, они ожидают, они этих людей берут и пытаются, хватают их, как мы знаем, пытаются на войну в Украину, против Украины отправляют. Ну и такая стабильная ситуация, в которой можно увидеть, что власть виновата во всем,
для действующей власти невыгодно. Вот в чем вопрос. Невыгодно. Они поэтому вот это все придумывают. Они не любят. Сами по всем этим республикам разъехали, все эти территории, которые они вот сейчас называют, это территория России, это не их территории. После развала Советского Союза они снова незаконно их захватили, подписав с этими коммунистами, руководителями, которые я говорю, это так называемый фиктивный федеративный договор. Это они сделали. Вот в чем Мгм. вопрос. Это у них как бы распространенная практика. Как-то они, я помню, когда у нас война была, я тогда, вот эта вторая российско-чеченская, тогда они создали группы, которые проводили теракты, взорвали Черкизовский рынок, они взорвали, потом они там убивали людей, Маргелова, Станислава, журналистку Бабурову они убили. И потом их всех же поймали, этих же русских, дали пожизненно, может быть, там поменяли документы, и как киллеров дальше используют. Ну, судили их, дали парень, девушка была, по-моему, Тихонов, по-моему, звали этого парня. Не помню эту девушку по имени. Они, короче, пара была. Но это была такая националистическая такая банда такая была. Вы хорошо, наверное, помните или распуск КГБ Советского Союза. Скажите, пожалуйста, вот в это же время тоже такой всплеск был вот этих националистических, бандитских группировок. Вы какую-нибудь параллель можете провести между тем, что было тогда и сейчас? Или это не так похоже? Ну, ну, тогда ситуация была вот в связи с этим развалом Советского Союза, Мгм. и то эта новая власть, она так или иначе хотела, которая пришла незаконно к власти Ельцин и его команда, я имею в виду вот эту территорию Мгм. нынешней Российской Федерации России. Они, конечно, создавали эти ситуации. Они посылали, помнишь, эти, как они называются, а, ваучеры какие-то там они Да, создавали. Каждому, приватизация. да, все разделили, все, что есть в Советском Союзе, разделили, или в России разделили каждому человеку по одной "Волге", как бы тогда Мгм. стоимость по 10 тысяч. Потом все это рухнуло, потом все это исчезло, и потом, они начали вот этих вот новых, скажем, бизнесменов или миллиардеров лепить. И все те, которые создались, это было окружение этой власти. Ну вот возьмите, там это Березовский, Ходорковский, ну и сколько там их разных было этих Мгм. бизнесменов, которые ничего не создали, а которые все своровали и стали такими миллиардерами. Они ухватились за эти основы, и, конечно, вот эти все деньги и все это отбиралось у народа. И тогда они, конечно, создавали тоже. Почему они против вот эти дома взрывали, то сделали. В основном они то, что взрывали, было на территории России, обрати внимание. Или если Свои. это было, скажем, мол, русских, мол, взрывает. Или посмотри, вот взорвали вот в Дагестане, да? Там Мгм. тоже военные, тоже это как бы российские, так? Везде и всюду вот как будто бы, значит, и кто это делает? Это чечены делают. Не только им подразумевают чечены, подразумевают всех национальцев и других республик, которые не русские. Вот это делали. Они даже то, что было в Советском Союзе, когда там была вот эта ложная правда, но дружба народов, единство, этого не было. Есть открыто уже вот это противостояние выходило наружу, и они, власть за этим стояла, действительно. Никакой борьбы против этого не было. Наоборот, они делали то, что делали. Мы же видели это все. Такая ситуация складывалась, да. Параллель здесь, собственно говоря, есть. Это то, что было раньше, они один к одному повторяют и сейчас. Это было всегда. Так, эти провокации, эти захваты. Я помню один такой момент, расскажу. Мгм. Это было 92-й или третий год, скорее, да, 93-й год. Русские что делали? Они, значит, на территории Чечни засылали, там у нас через нашу железная дорога ж, да,
И вот их поезда с товарами шли. Я как раз был в той комиссии, помню тогда, которая вот это расследовала, парламентской комиссии. И вот эти поезда, которые заходили на территорию, шли длинный поезд, да, и вот где-то там этот поезд останавливали, вроде выходил вперед с автоматом, чем-то, и вот они шли из этих 40 или 50 вагонов, 1 или 2 вагона открывали, и там были какие-то товары. Потом вот они, а остальные все вагоны были пустые. Пустые. Все Сами пустые. грабили? Да, да, да. И таким образом, вот они все грабят, вот они делают. А это их бандюги сами и организовывали, и в поезде, которые сидели, тоже их были. Вот Да. чем они занимались. Так что здесь они, вот, как говорится, на это гораздо очень. Они могут придумать что угодно и вот такие вещи делать, да. Они Вот. взрывали, помните, тогда в Минводах какой-то вертолет, там какие-то бандиты схватили, Да, несли, что да. такое, и говорили, что это чеченцы. А наш президент, мы заявили, что мы готовы, значит, их, если они появятся у нас, что мы готовы, мол, это, арестовать. Ну, еще на нашей территории они не появились. Они, видимо, значит, вот откинули лозунг, что это чеченцы, а это были их люди снова. То есть Правильно. они сидели в тюрьмах, они давно уже бандиты. В каждой нации, народа есть какие-то бандиты, так, которые сидят в тюрьмах, и там они их еще заставляют что-то там делать. Как в Норд-Осте сидели вот эти девушки, когда там говорили, вот там чеченки, а это были девушки, которые наши люди, родители узнали, это их девушки и женщины были, которых арестовали и увели русские, вот, которые пропали. Они вдруг всплыли там. Вот такие вещи они делают. И везде это их вот это вот, так называемая в кавычках борьба для Еще оправдания себя, да. Еще Литвиненко писал очень много про то, как его бывшее учреждение проводило террористические акты, как они переезд при минировании майор ФСБ взорвался через мост Яузу в Москве. Ну, много. Все теракты это же российские Да-да-да, спецслужбы. да. Вот здесь Асланбек задается вопросом, как бы в комментарии. Русские должны подумать, говорит он, зачем их руководство их убивает и держит в нищете. А это зачем они их убивают и держат в нищете, и почему этот русский народ терпит? Почему они не возражают? Боятся или просто они, может, получают удовольствие от этой жестокости, как некоторые Но мазохисты? они, вот этот народ, он, насколько я понимаю, они больны империей. Они больны тем, что мы великая нация, все нас боятся, мы всем покажем. И притом они самостоятельно, люди до такого состояния, самостоятельно принимать решения и, скажем так, принять решение, что мы вот власть возьмем, а что потом с этой властью делать они не хотят. Они свободы не хотят, они хотят, чтобы пришел батька какой-нибудь, руководитель, чтобы он им показал, что делать, а самостоятельно, вот чтобы вышли, этого нет. Территория огромная территория, да, и вопрос там в этом отношении, как вот посмотришь сюда, сейчас мало людей сейчас, которые могли бы понять, что происходит. Они же сегодня вот что говорят. Вот смотрите, на нас весь мир напал, и Трамп плохой, и Запад плохой, и все плохие, и чечены плохие, и евреи, и все плохие, и, скажем, и нас мир, вот, и мы должны объединиться, чуть ли не кинут атомную бомбу, вот наш Владимир хороший. Вот такое мышление у большинства населения, скажем, России. Я помню, я бывал еще в Советском Союзе, мне по делам пришлось быть там вот в Чите. Там это далеко от Забайкала, там по делам производственным. Так вот, когда я там оказался, и мне вот случилось, что нужно было там в одном из военных, скажем, учреждений, где сидели там, то ли это был, ну, какой-то там полк был. И когда я вошел и со своими там документами, другими вошел, так они когда узнали, что исчезнет, начали, это было, это было, сейчас скажу вам,
где-то 85 или 7 год. Так они там меня так начали отчитывать, что мы во всем виноваты, что мы вот эту всю Россию едим, съедаем, что они, русские, вот так себя, мы мучаемся. Я помню, как я это выслушал, сидел, думаю, ну что это такое? Основная масса русских, они здесь всех остальных винят. У этих остальных ничего в руках нету. Если кто-то, у кого-то есть в руках, только есть у тех, кто там шестерку и этой власти, кто сидит во власти. Управляет ими, показывает и вперед выставляет, что вот это они, а на самом деле управляют же те, которые сидят во власти везде. То есть народ такой вот, не самостоятельный. И поэтому, если вот, скажем, вот эта ситуация разовьется, то я думаю, что этот Советский Союз сейчас, Россия, она может развалиться на части, и эти страны, скажем, эти территории могут пойти под какую-нибудь страну там, на Востоке, на Западе или где-то еще там, самостоятельно создать свои власти. Там практически, вот насколько я вижу, нет никаких вот, скажем, намерений. Вот я так вижу. Может быть, дай бог, чтобы я ошибался, так? Но настолько, и мне кажется, этого нету. А раз нету, и есть там вот это атомное оружие, там вот 1700, говорят, боеголовок, да, 1700, так атомных, да, и мир остальной, конечно, боится с ними связаться в этом вопросе. Вот в чем дело. И поэтому эту Россию они будут держать, пока, скажем, научно-технический прогресс не придумает что-нибудь такое, что более важнее или более сильнее, чем и эта атомная бомба. Может быть. Кто его знает, что будет. Мгм. Такая, мне кажется, Спасибо, ситуация. Аэт. Спасибо. Да. Есть кто-нибудь в Телеграм, кто-нибудь, может, хочет выступить? Или же, друзья, если вы хотите здесь, Там и вот в например, Телеграме есть, вот есть один человек. я имею в виду, если здесь в ТикТок кто-то хочет выступить, я могу вас поднять, как говорится, вы можете задать Аяту вопросы, не стесняйтесь, давайте Да, активнее. пожалуйста, в Телеграме и, значит, у меня здесь телеграм-канал. Пожалуйста, кто хочет, говорите, вопросы задавайте, в смысле. Мгм. Слушатели есть, а это пока нету. Пока нет. Хорошо, хорошо. Ну что тогда, если нет вопросов, на этом Есть можно. Есть вопрос? Давай. Да, вот, здесь, вопрос такой, а то говорят, что мы там критику не любим. Почему Израиль может иметь ядерную бомбу, а Иран не может ее иметь? А, Израиль не говорит, что он имеет ядерную бомбу. И он не говорит Это он уничтожить не Иран. говорит, нигде не зарегистрирован это, нигде не сказано. Но все говорят, что у него есть атомная бомба, атомные боеголовки. Все говорят, я тоже говорю, как и другие. Но я не знаю, есть у них атомная бомба или нет, и другие. Наверное, кто-то знает, что у них атомная бомба есть. Им, собственно, и не нужна атомная бомба, наверное, она есть под прикрытием того, что в любой момент говорят, что у них есть атомная бомба на этой территории, которая чуть больше Чеченской Республики, 10 миллионов человек проживает, так? И Конечно. где они там эти атомные бомбы эти будут размещать, не знаю. Наверное, эта атомная бомба имеется в виду, я так полагаю, для себя, вот теоретически, где-то в другой стране, в Америке, где-то, мол, их атомные бомбы где-то там хранятся, может быть. Или на каких-нибудь базах американцев или других, может быть. А так, чтобы они были, они никогда не заявляли, что у них есть атомная бомба. Почему это сказано? Потому что, чтобы не было вот этого, скажем, разгула на основе вот, противодействия в мире с использованием атомного оружия. Вот для этого как бы эти большие страны решили не давать возможность остальным, скажем, народам государств создавать её. Договорились они между собой. И специально Мгм. создана такая организация МАГАТЭ, которая служит там ООН и другие, что больше это
как бы не развивался. А Совет Союз в свое время даже, если вы помните, выступил там, Горбачев выступал за вообще ликвидацию атомного оружия во всем мире, принимали они решения, то есть они вот такие делали инициативы, то есть чтобы не было, если атомное оружие, оно очень опасно, она может поразить очень большие территории, не просто там убить, а еще после вот поражения атомной бомбы уже и десятки, скажем, может, лет еще люди будут болеть этой лучевой болезнью, или какая там болезнь, и будут умирать. То есть вот такая ситуация. И более того, она может покрыть весь мировой шар толщиной 200 метров, как говорится, смрадом. То есть на Земле солнца не будет, и может вот так, вот такой подсчитали на ученые. Поэтому это все вот исходя из этого. Конечно, Иран, они же заявили, что они не хотят делать эту бомбу, не будут делать, потому что это противоречит их религиозным принципам. А все равно вот их, по-моему, обвиняют в том, что они ее создают. А на самом деле МАГАТЭ сказала, что нет, не создают, другие сказали нет. Но это был просто причина для того, чтобы как-то вот там Израиль, он активно сказал, что нет, они делают, мы знаем, есть у них, и вот эта ситуация так вот раскрутилась. Я так думаю. Да, совершенно верно. Еще хотелось бы добавить к тому, что вы Мгм. сказали, что Израиль, который потерял 6 миллионов человек от нацистского режима, очень серьезно относится к тому, что когда ему говорят, что вас хотят уничтожить всех оставшихся, и как бы Израиль не грозится никому убивать никого, закончить кого-то, вырезать всех, и поэтому для них это Нет, очень израильский серьезно. народ, да, израильский народ, да. Но власть, она иногда перехлестывает, мы это знаем. Она иногда перехлестывает, и, наверное, для того, чтобы как показать себя, мол, жесткими, так? Об этом говорят многие страны, многие Да. европейские страны говорят, это есть. Но здесь нужно в этом отношении им тоже смотреть то, что происходит, что-то будет их это. Ну, они очень опасаются на этой территории, и им нужна там стабильность, я думаю. Стабильность и мир. Вот что там нужно. Мы Да. считаем, что вот, они сейчас очень сильно, сами евреи даже критикуют этого Нетаньяху, проклинают его. Я читал много раз, и американские евреи, и другие. Ну, там посмотрим, как что. Это нормальная демократия, Да, да, это не диктатура. да. Да-да. Это свобода слова. Того, что не увидишь в России, не увидишь в Иране Да, в или в России других это не странах. услышишь. Попробуй, скажи там сразу, Да, Путин. хватит даже по телефону, что-нибудь всё схватили, унесли, еще, 15 лет. да, 13-10 лет сажают. Да, К или в сожалению. затылок в подъезде пристрелят просто. Да, да. Старая русская традиция. Да. Ясно. А, так, сейчас я видел тут комментарий, вопрос про Украину. Сейчас последние дни мы мало говорим о Украине, хотя на самом деле в Украине и сегодня буквально Россия нанесла удар по поезду, ну, короче, чисто по гражданским объектам, по домам, по роддомам, по больницам. Ну, обычная своя вот эта русская тактика ведения войны. И вот здесь был вопрос по поводу, как вы считаете, если не могу найти его сейчас по памяти. Как вы считаете, если Украина победит, как это скажется на Чечении, на Ичкерии? Но это скажется положительно, обязательно. И если Россия потерпит поражение, значит, в Мгм. этом случае, этот вопрос будет рассматриваться, конечно, с этой точки зрения. И на международном уровне все будут здесь делать выводы, и международный уголовный, как говорится, суд будет создан, уже там об этом говорят, уже многие, года 2-3 об этом говорят. И, это будет говорить о том, что, а, международное сообщество сумело защитить современное международное право
и право народов на свою государственность и на свою собственность. Так? И с этой точки зрения для чеченского народа это будет основание для того, чтобы на этой базе мы могли сейчас говорить, тогда говорить и о нашей стране, которую нужно необходимо освободить и восстановить там легитимную власть. Вот так это может быть. Иначе нет, никак. И как вы считаете, на как долго затянется это все? Как долго? Ну, вот это я не могу предсказать, я не предсказатель, но, по крайней мере, я думаю, что этот год будет, и посмотрим. Пока вот, мне кажется, пока этот Трамп не решится, что делать, это будет так, если потому что Трамп сегодня главный тормоз в этом деле, мне кажется, Трамп. Он хочет заставить приди сюда, давайте мир сядем. Они никогда не сядут, он ошибается в этом вопросе. Он не сядет, они не сядут, они вот сейчас его... Может, он знает, это? Что знает? Что они не сядут? Просто у него какие-то другие цели, которые мы пока не знаем? Или вот, Но например... мы же не знаем, какие у него цели. Вот они G7 встретились, он сказал, вот не надо было их выводить из G7, иначе не с кем разговаривать. А что с ним разговаривать, я не понимаю. Он сидит в Совете Безопасности ООН, так? Пятерки. Ну, разговаривай с ним, он же там. Пожалуйста. И так с ним можно видеть, что такое. От того, что он туда пришел, его можно говорить, к нему ездили все президенты, все премьер-министры со всего мира, и французские, и, скажем, немецкие, и английские. Все пытаются его говорить, а он же не слушает, а что его, да, G7, он не пришел из-за этого, мол, вот так, что ли? Но что-то здесь непонятное, что я не могу сказать ничего, чего добивается, скажем, Трамп, президент Трамп. Может быть, у него есть какие-то секреты, но эти секреты, 100% есть. конечно, у него есть секреты, но эти секреты чего дают? Каждый день гибнут люди, каждый день несправедливо. Нарушается международное право, нарушается естественное право каждого человека на жизнь. И убивает их. В Украине убивают, везде убивают. Прям открыто власть бомбит, убивает, стреляет день и ночь. Видишь, ты говоришь, и поезд, на поезд они. Где они стукнули на поезд? Где? Донецкая, по-моему, область. Это там. Они хоть куда, хоть что. Я же вам рассказываю, как они поезд посылали к нам. Да. Самые Они будут это делать, да. Еще вопрос, вот, я полагаю, украинца. Каким образом ты и Аяд, то есть ко мне обращается, поддерживаете ичкерийца в Украине? Не слышно от вас объединяющих речей. Закаев самозванец, дополняет. Что значит ичкерийцы в Украине? У нас нет ичкерийцев в Украине, у нас есть добровольцы в Украине. Кто из них ичкериец, он строго придерживается наших народных конституций и наших, как говорится, линий, которые есть. Так? А если кто-то из них вот противник этого, то они тем самым сами себя изобличают. У нас там есть добровольцы, которые борются вместе с украинцами против России. Ичкерийцы, такого нету. У нас есть сегодня легитимная власть в виде, значит, президиума правителей в зарубежье, и мы на этой основе, придерживаясь ее, ведем эту работу, раскрывая всю ситуацию. Все те, которые находятся по всему миру, в этом плане должны понимать, что это есть то, что принял наш народ в 91 году после развала Советского Союза, мы создали свое государство. А те, которые хотят там, если они в Украине или на Западе, или в Америке, где угодно, если они говорят, что мы хотим прийти там создать другое государство, то это уже не ичкерийцы получается, а те, которые или обмануты, или те, которые, значит, не понимают, что происходит. Здесь десятки людей, которые
изображает из себя ичкерийцев здесь, на Западе, к примеру, да, мы знаем, да, которые говорят, что они ичкерийцы, на самом деле работают на Кремль. А наши воины, конечно, которые там находятся, таковыми не являются. Это я убежден в этом. Так что вот такой ответ. Спасибо, Аят. Мы уже более 1,5 часа в эфире. И предлагаю, если больше вопросов нет, закончить наш сегодняшний стрим. Хорошо. И вот Хорошо. нас снова в ТикТок заблокировали. Я, правда, не знаю за что. Я вообще молчал. Снова нас заблокировали в ТикТок. Ну, успели хотя бы стрим провести. Всего самого хорошего. Спасибо, Аят. Давайте тогда на этом закончим. Спасибо всем. Баркошон на ости. Дересуль. Ладуана. Шанхетшнар Элла. Ади Кюэр Маш. Всего хорошего. До свидания.